Леночка. Леночка. Принесите кофе. Мне кофе, пожалуйста, ведром кофе. Вы можете даже и кипятком не заливать. Просто я так сухомятку погрызу и 47 пачек аспирина. Пожалуйста, мне туда и редбуллом все залить. И рассол. Можно вообще без кофе. Просто принесите, у меня нет головы. Ничего не помню, что вчера было после корпоратива. Я... Леночка. Скажите, я хорошо себя вчера вел. Я плохо себя вел. Я сделал что-то плохое. Я вам сделал что-то плохое. А еще кому-нибудь я сделал что-то плохое. А есть хоть кто-нибудь, кому я вчера ничего плохого не сделал? А что было, я перепил? Я перекурил? Я перенюх? Я перепил, перекурил и перенюх? А все началось с вашего самогона, да, домашнего, который вы мне приносите все время. А потом вообще кошмар начался, да? Ну не прям, что вот прям жопа. Прям жопа. Леночка, вы еще хоть словом не можете сказать? Хоть одно слово, чтобы я понимал, что произошло. Понял, можете ничего не говорить. Тебя я трахнул, в тебя засунул глобус. В тебя стрелял из жопы петардами, я... А ты все это видел, да? Прости, господи, наш, прости, господи. Что ж я за тварь-то такая? Что же делает с нами змей зеленый? Что же это такое? Что же это такое-то, а? Говорил мне мой дед, не умеешь пить, не пей. Сказал, выпил и сиганул в окно. Отец мне мой говорил, отец, не умеешь пить, не пей. Сказал, выпил и задушил себя ногами. Сын мой, 30-летний, говорил мне всегда, всегда говорил, батя, не пей никогда. Накурился с пальца, уехал в Данию. Сейчас вышел замуж за старика какого-то. Своими глазами видел. Знал, что разрушит меня демон синий. И все равно бухаю, но вы-то уж простите меня, работнички мои любимые, куда же я без вас, куда? Вы же все для меня, все, вы же семья моя. Ты, начальник охраны мой, езжай куда хочешь. Год бесплатного отпуска, любую точку мира, просто ткни в глобус пальцем и все, прости, я забываю. Все змей виноват, зеленый во мне. Не могу отказаться, алкаш я, долбанный, алкаш. Простите меня, Бога ради! Демоны, сука, демоны синие во мне! Фух. Как здорово, что он после каждого Нового года с двух рюмок моего самогона вообще ничего не помнит. У меня уже третья квартира в центре Москвы. У меня машина уже пятая. А я опять в Дубае. Прости, господи, на что ты же грешил.